Первым делом, когда мы заходим в лес, мы ищем так называемые дары природы. Грибы, ягоды, полезные травы, трутовики и, как в нашем случае, чайный гриб, то есть чага. Мы возьмем ее с собой в лагерь для того, чтобы заварить из нее вкуснейший лесной чай. Отнюдь мимо валяющейся березовой сушины мимо мы не проходим, берем с нее бересту. Она понадобится нам для разжигания костра в лагере. Берем ее всегда с запасом. Береста лишней не бывает. У меня новый рюкзак. Проверяю способ крепления опытным путем. Тест пройден на ура. Недалеко от родника, в сторону которого мы идем, мы заметили небольшое болото. Старые, не до конца сгнившие бревна торчат из земли. Скорее всего, раньше здесь был мост. Когда мы подошли к роднику, нас встречает такая картина. Во-первых, это пустая кормушка. В следующий раз пойдем возьмем корм для птиц. Насыпем его сюда. А вот пакетов для сбора мусора мы с собой, к сожалению, не взяли. В следующий раз постараемся это исправить. На нас надвигались большие тучи. Скорее всего, скоро будет дождь. Но мы не отчаиваемся, идем дальше. Скоро дождь будет. Проходя мимо родника, решили набрать из него воды. С собой воду не брали, потому что знали, что родник чистый. Наливать воду из черпака не очень удобно. Поэтому мы решили, что бутылку окунуть будет самый лучший для нас вариант. Бери из бутылки, бля. Колодец не очень глубокий, но бутылка входит туда как раз. Чистая. Чистейшая. Самая прозрачная вода. Придя на место, изрядно потемнело. Разводим костер. При попытке высечь искру из огнева, сам стержень огнева отлетел. Потом на видосе сделаешь вид, то, что с первого раза разжег. Не. Но это будет как бэкстейдж. Сейчас разожжем. Не с первой попытки, но победа все-таки оказалась за нами. Опыта в использовании огнива у меня пока что мало. Для этого мы и взяли его с собой, чтобы отточить свои навыки мастерства. Гуляя в лесных потемках, используем обычный налобный фонарик. Красивую атмосферную лампу-керосинку почему-то оставили дома. Но я думаю, что в следующий раз мы ее обязательно возьмем с собой в лес. К тому времени, как рубились дрова, костер из сухих веток и бересты полностью занялся.
Осталось только подкинуть хорошие сухие поленья, и костер будет гореть долго и ярко. Дальше приступаю к изготовлению большой ложки, а точнее черпака, для того, чтобы убрать большой и мелкий сор из ковшика, в котором настаивается наша чага. Мы ее взяли с собой в начале пути. Первый раз так делаю, если что. Не это самое. Строго не судите. А вообще я немного ошибся. Сначала нужно было замочить кору в горячей воде. На крайний случай в холодной. Она бы стала намного податливее и мягче. Но я этого не сделал, и она лопнула. А затем размокла в горячей воде. Но это почти не мешает использовать ее по ее прямому назначению. Немного обрабатываем ручку, и примитивный черпак готов. Ну, пользоваться ей можно. И вот наш чай из чаги закипает и будет настаиваться без лишних веточек и кусков коры. Пора приступать к готовке. Так как наша прогулка проходит в знакомых местах и недалеко от дома, с едой мы решили не запариваться, а дать дань традициям. Сосиски, поджаренные на огне с легким запахом дымка, и печеная в углях картошка. А еще обязательно горячий чай из чаги с листьями кислицы. Вот все, что требуется для хорошего и душевного ужина в лесу. Сосиски жарятся. А там вон, блядь, перерабатываются. А, это картошка. Так. В общем... Это тоже перерабатывается в животик. Не видно, с чем чай у нас. С кислицей, с чагой и с кем еще? С елкой, бля. Решили смолы выжарить. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Хорошо поужинав и немного потравив разных баек и историй, нам предстоит ночной путь домой. Но мы не унываем, потому что знаем, что мы сюда еще вернемся. До новых встреч, друзья, и пока!